Добрый день. Я являюсь начальником отдела опеки и попечительства окружной администрации города Якутска. Наш отдел исполняет полномочия, это переданные государственные полномочия в органы местного самоуправления, в частности, городской округ Якутск по организации деятельности по опеке и попечительству в отношении несовершеннолетних детей, а также совершеннолетних граждан, которые по состоянию здоровья не могут исполнять обязанности защищать свои права, которые признаны недееспособными или ограниченно дееспособными. Отдел опеки исполняет 47 полномочий. Это прежде всего в отношении несовершеннолетних, это выявление, учет и устройство детей, оставшихся без попечения родителей. Это устройство детей на семейные формы, опека, попечительство, усыновление, приемные семьи. На территории городского округа город Якутск проживает детского населения, которое относится к категории детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей в возрасте от 0 до 23 лет, 2161 человек. Из них 1264 – это дети-сироты, дети, оставшиеся без попечения родителей от 0 до 18 лет, которые проживают у нас в приемных семьях, проживают под опекой и попечительством, на усыновлении находятся, а также в организациях для детей-сирот. Кроме этого, отдел опеки и попечительства исполняет такие полномочия, как установление опеки, возмездной, безвозмездной, усыновление. Это приоритетная форма устройства, когда люди берут ребенка, оставшегося без попечения, себе в семью и становятся родителями. Кроме этого, мы занимаемся также и устройством детей в организации для детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, если не представляется возможным ребенка устроить на семейную форму устройства. Основные задачи, которые ставит орган опеки и попечительства, это выявление устройства категории детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, это осуществление контроля за исполнением опекунами своих обязанностей по воспитанию, содержанию, обеспечению данной категории детей, а также осуществление контроля за сохранностью имущества детей, оставшихся без попечения родителей, и обеспечением жильем данной категории детей. Отдел опеки занимается также такими вопросами, как защита прав детей. В частности, в чем она заключается? Это отчуждение имущества несовершеннолетних, то есть продажа, приобретение жилья, это снятие денег с лицевых счетов несовершеннолетних, это вопросы профилактики социального сиротства, вопросы лишения, ограничения в родительских правах, это вопросы отобрания ребенка при непосредственной угрозе жизни, здоровью ребенка, а также работа в этих семьях, которые у нас лишены родительских прав, ограничены или готовятся на лишение, ограничения в родительских правах. У нас есть службы, которые работают с такой категорией семей, а также семей, попавших в сложную жизненную ситуацию, одна из служб у нас находится в центре Берегиня, которая осуществляет полностью сопровождение данных семей, а также те семьи, которые наши опекунские попадают в поле зрения. Кроме этого, отдел опеки и попечительства выполняет такие полномочия, как выдача разрешения на изменение фамилии и имени несовершеннолетнему, в частности малолетнему, в возрасте до 14 лет. Это вопросы эмансипации, признания несовершеннолетнего совершеннолетним, достигшего возраста 16 лет, если он работает по трудовому договору, занимается предпринимательством, но, естественно, учитывая согласие родителей и законных представителей. Также трудоустройство детей, сирот, детей, оставшихся без попечения родителей,
и трудоустройство через пенсионный фонд тех несовершеннолетних, которые осуществляют уход за больными людьми, за несовершеннолетними. Всего орган опеки и попечительства исполняет 47 полномочий. Следует сказать, что отдел опеки у нас работает по подразделениям. То есть в отделе опеки работает 22 специалиста. Крупные у нас подразделения – это опека, попечительство в отношении несовершеннолетних детей. Второе крупное подразделение – это опека, попечительство, патронаж в отношении совершеннолетних граждан. Всего в отделе опеки специалисты работают в 7 подразделениях. Это первое – защита личных прав детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей. Это то, что я вам говорила уже. Это лишение родительских прав, ограничение в родительских правах, отобрание, профилактика социального сиротства. Да, вот поступил вопрос, сколько квартир будет передано сиротам в ближайшие годы, да, 17, 18, 19 год? Не планируется ли из-за кризиса сокращение этой программы? Значит, у нас сейчас мы закрываем 2016 год до конца года 156 квартир. В 2017 году у нас включены в единый реестр и стоят на получение жилья 260 лиц категории детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. На 2018 год планируется передать в реестр на обеспечение 180 детей данной категории. Ну, хочется отметить, что жилье у нас предоставляется в городе Якутске, в новых домах, однокомнатные квартиры, студии от 24 до 38 квадратных метров. Так, в отношении наших детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, я дополню, что обращений очень много. У нас сейчас снят возрастной ценз, то есть к нам могут обращаться граждане, которые после 1 января 1986 года относились к категории детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Дальше я продолжу. Следующее подразделение у нас – это подразделение по опеке и попечительству в отношении несовершеннолетних. Это установление опеки, это постановка на учет, это снятие, это назначение всех выплат, социальная, естественно, поддержка категории детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей. Следующее подразделение у нас – это защита имущественных прав. Сюда входит как раз обеспечение жильем детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей. Это сохранение жилья за подопечными детьми, которые у них имеются. Это также вопрос отчуждения имущества. То есть это продажа, это мена, это дарение, это наследственные вопросы. Следующее у нас подразделение – это муниципальный банк данных детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей. То есть это те дети, которые у нас не устраиваются в семье, они находятся в муниципальном банке месяц, потом передаются в региональный банк. И усыновление, отмена усыновления, установление отцовства, признание отцовства и международное усыновление. Следующий большой блок подразделения – это опека, попечительство, патронаж в отношении совершеннолетних граждан. То есть это граждане, которые судом признаны недееспособными, над которыми устанавливается опека. Это граждане, которые ограничены в дееспособности в результате злоупотребления спиртными напитками, наркотическими веществами. И это патронаж. Поступил еще один вопрос. Развелись с мужем давно. Вот женщина хочет лишить прав на основании, родительских прав на основании невыплаты алиментов. Был суд, вот бывший супруг объявился и сказал, что вот его бывшая супруга скрывала ребенка. Что делать в этом случае?
Значит, в этом случае просто нужно доказывать. У нас есть такие случаи, когда действительно один из родителей, допустим, отец, не выплачивает алименты, имеет задолженность. Согласно статье 69 Семейного кодекса, это одно из оснований лишения родительских прав. А то, что он говорит, что супруга скрывала ребенка, но это еще не доказательство, потому что все знают, что существует орган опеки и попечительства. И если происходит такая ситуация, что мама не дает общаться или скрывает, они обращаются в орган опеки и попечительства, ведется работа по этому вопросу с одним родителем, с другим родителем, с детьми, также достигшими 10-летнего возраста, и устанавливается форма общения. Форма общения может быть мировой, то есть по мировому соглашению, когда в отделе опеки они приходят к единому мнению. Или же вопрос остается спорным, тогда этот вопрос решается в судебном порядке. Поэтому здесь просто-напросто нужно было подойти в отдел опеки и попечительства, взять справочку о том, обращался ли он в отдел опеки по установлению формы общения или нет. Так, дальше я продолжу. Я характеризовала подразделение у нас в отношении совершеннолетних граждан. Значит, сюда еще входит такой вопрос, как сохранение имущества и осуществление контроля за нашими социальными учреждениями и психоневрологическим диспансером, там, где у нас находятся недееспособные граждане, именно по обеспечению вопросам, содержанию. Отдел опеки практически у нас работает и по другим вопросам. То есть, если к нам обращаются, например, граждане, у которых есть дети, и этот вопрос не входит в полномочия, мы стараемся оказывать также консультации, помогать составлять исковые заявления, учитывая то, что у нас в отделе опеки работают в основном все юристы, специалисты. Что хочется еще сказать? Хочется сказать, что мы, отдел опеки, находимся по Октябрьской 20/1, 4-й этаж полностью занимает отдел опеки и попечительства. Наши контактные телефоны можете записать. Я начальник отдела опеки и заместитель Сотников Егор Владимирович. У нас телефон 40 88 32. Следующее подразделение у нас это защита личных прав детей. Его возглавляет Харламова Марина Михайловна. У нее телефон 40 88 34. Приемные дни понедельник-четверг с 14 до 17. Следующее подразделение это опека, попечительство в отношении несовершеннолетних. Возглавляет ее главный специалист Наумова Елена Иннокентьевна. Контактный телефон 40 88 39, кабинет 407 и 412. Следующее у нас подразделение это имущественный отдел. Это то, что я вам сказала, это и обеспечение жильем, это и сохранение жилья, это и отчуждение имущества, 409 кабинет. Телефон 40 88 31. И опека, попечительство в отношении совершеннолетних граждан возглавляет главный специалист Терянов Сергей Николаевич. Телефон его 40 88 41. Это основные контактные телефоны, куда могут обратиться граждане по вопросам именно защиты прав детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, и совершеннолетних граждан, которые не могут защищать свои права. Да, поступил вопрос. Есть ли лагеря или трудовые лагеря для трудных подростков? Трудовые лагеря и лагеря для трудных подростков, во-первых, у нас нет такого понятия трудных подростков. У нас нет трудных подростков, у нас все дети одинаковые. Это дети, которые совершили в свое время какие-то правонарушения. Да, действительно, у нас есть лагеря для такой категории детей. Это оздоровительный лагерь трудовой «Виктория» при реабилитационном центре. Это также у нас лагеря и Каландрашвили, и Радуга, и Спутник, и Энергетик, и другие лагеря, которые работают, и детей принимают.
принимают, причем на льготной основе. Поэтому по вопросу можно обратиться в комиссию по делам несовершеннолетних и защите их прав, 209 кабинет, и в управление образования, в окружную администрацию, 205 кабинет. Потому что мы занимаемся, отдел опеки, обеспечением санаторно-курортного лечения и отдыха только детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Так, ну что еще мне хочется сказать? Мне хочется сказать, что у нас очень отрадно, что в отдел опеки обращается большее количество детей, в смысле большее количество людей, которые берут детей в семьи. У нас в городе существует 18 приемных семей, в которых дети проживают от 3 до 12 человек. Семьи очень хорошие. Они участвуют во всех мероприятиях, во всех форумах. Кроме этого, проблемными, конечно, вопросами у нас является это устройство детей в реабилитационный центр, так как, учитывая то, что у нас мало мест. Но эта проблема решима в плане того, что у нас принимает детей дополнительно центр Берегиня, а также мы устраиваем детей в наши приемные семьи. Отдел опеки и попечительства также занимается вопросами социальной поддержки детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Это прежде всего, это обеспечение материальное, то есть наши опекуны получают ежемесячные компенсационные выплаты на содержание детей. Суммы довольно приличные, зависят от возраста и от пола, начиная от 15 тысяч до 19 тысяч. Это, кроме этого, это бесплатное, будем говорить, санаторно-курортное лечение, то есть наши опекуны могут вывозить детей в санатории, оздоровительные лагеря на территории Российской Федерации, Республики Саха-Якутия. Мы оплачиваем полностью стоимость путевочки, проезд детей. Это также трудоустройство наших детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, если они хотят работать в летний период, а также по окончанию обучения в школе. Через центр занятости дети устраиваются наши на работу, бесплатно проходят курсы обучения, а также получают на период, пока они находятся на учете в центре занятости, естественно, денежное пособие на этот период. Это вопрос получения образования в средних, специальных, высших учебных заведениях, то есть дети поступают по нашим ходатайствам, предусмотрено льготное поступление данной категории детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, в любые вузы Российской Федерации, и при поступлении в учебное заведение наши дети переводятся на полное государственное обеспечение. Что такое полное государственное обеспечение? Это повышенная стипендия, это общежитие, это питание, это одежда, это мягкий инвентарь, будем говорить, это проезд в городском транспорте, и это проезд один раз в год туда и обратно к месту жительства тех же опекунов и родственников. А также это медицинское обслуживание, бесплатное медицинское обслуживание, бесплатная диспансеризация наших детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, и обеспечение жилыми помещениями детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, если у них не сохранена жилая площадь, где они являются членами семьи по договору социального найма, или они являются собственниками доли или квартиры. В таком случае жилье им не предоставляется. Предоставляется жилье только той категории детей-сирот, которые вообще не имеют никакой жилой площади. Поэтому они должны обратиться в 409 кабинет специалиста Кимова Розалия Леонидовна, которая занимается этим вопросом, включает их в списки. При окружной администрации города Якутска создана комиссия по защите прав детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, в частности, по обеспечению жильем. Все эти вопросы разрешимы.
В отношении наших семей хочется сказать, что у нас уменьшилось количество в городе отобраний детей-сирот, отобраний, извините, детей в связи с непосредственной угрозой жизнью и здоровью, то есть проводится профилактическая работа с этими семьями, уменьшается количество детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, которые находятся в организациях для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Если даже посмотреть по цифрам, у нас в детских домах, в частности, муниципальные наши, это центр Берегиня, 28-я школа-интернат коррекционная, специальная 8-го вида, городской специализированный дом ребенка, а также республиканская школа-интернат номер 2 8-го вида, сократилась по сравнению с предыдущими годами. Вот если взять статистику за последние 3 года, буквально на 50%. Поэтому всех детей мы стараемся поместить в семьи или на летнее время оформляем, и гражданам временная передача в семьи граждан, как мы называем, это гостевой режим. Дети находятся на гостевом режиме. Но проблемными вопросами еще отдела опеки является, это, конечно, создание дополнительных служб сопровождения с патронатными воспитателями, которые бы работали вот в этих семьях, которые нуждаются в государственной поддержке, семьи, попавшие в сложную жизненную ситуацию. Но по мере возможности окружная администрация эти вопросы решают через гранты, решают через народный бюджет. Что еще хочется мне сказать в отношении... Мне просто хочется обратиться к нашим гражданам о том, чтобы они обращались к нам в отдел опеки по вопросам как раз устройства в их семьи, в категории детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, чтобы они не боялись, потому что бытует такое мнение, что у нас в организациях для детей-сирот находятся в основном больные дети. Больных детей не бывает, любой ребенок лечится, и любой ребенок, он желает находиться в семье, потому что как бы ни было хорошо в детском доме, а семья – это прежде всего семья. И дети в семьях социализируются намного быстрее и лучше, чем те дети, которые выходят у нас из организаций для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, то есть бывших детских домов. Сейчас у нас дети-сироты обеспечиваются специализированным фондом, не социальным, как раньше было. Для чего это сделано? Это сделано для того, чтобы 5 лет человек мог социализироваться, орган опеки и попечительства контролирует, оказывает помощь, то есть эта помощь заключается в чем? Это и в оплате коммунальных услуг, это и по вопросам трудоустройства этой категории детей-сирот, и осуществляет контроль, конечно, чтобы вот эти жилые помещения не ушли. Потому что раньше у нас, например, по социальному найму, которые мы давали квартиры, у нас есть мошенники всякого рода, которые умудряются уговорить наших детей продать жилое помещение, а уже с введением специализированного жилья 5 лет они не имеют права ни продать, никакую сделку оформить. И по истечению 5 лет, если там все нормально, если наш воспитанник социализировался, работает, нормально живет, тогда мы даем разрешение уже на перевод этого жилого помещения в социальный найм. Тогда уже может лицо категории детей-сирот приватизировать это жилье и, например, продать там или вступить в ипотеку, расшириться. Но следует отметить то, что вся работа, конечно, отдела опеки и попечительства направлена на то, чтобы уменьшить количество детей, оставшихся без попечения родителей, чтобы дети проживали не в опекунских семьях, не в приемных семьях, а в своих кровных семьях, то есть сохранить кровную семью родного отца и мать.
Но не секрет, что у нас сейчас идет большая, будем говорить, миграция из других районов, из других областей, государств, и поэтому работа усложняется, конечно, намного, добавляются дополнительные полномочия. Отдел опеки на сегодняшний день у нас, исходя из населения, 80 тысяч детского населения на территории города Якутска, укомплектован на 45% штатными единицами, но отдел работает стабильно, и все вопросы, с какими бы граждане к нам не обращались, мы отрабатываем и помогаем. Еще раз хочу напомнить, что мы находимся по адресу Октябрьская, 20, дробь 1, 4 этаж. Мне хочется пожелать всем, как говорится, здоровья, всего самого наилучшего. Не бывает проблем нерешенных, поэтому не бойтесь, обращайтесь по всем вопросам, касающимся и семейных вопросов, и нашей категории детей, оставшихся без попечения родителей. Спасибо за внимание.